Представляем вашему вниманию Victorinox Swisscamp, Швейцария. Одна из самых жирных моделек этой фирмы по количеству всяких полезных в ней вещей. В состав ножа входит большое лезвие с маркировкой, малое ножевое лезвие, напильник. Здесь же расположена и пила по металлу. Линейка, устройство для чистки рыбы и для извлечения крючков. Линейка в дюймах и в сантиметрах. Пила по дереву. Ножницы. Небольшие пассатижи с устройством для резки мелких проводов и для обжима. В принципе, детонаторы обжимать можно. Фигурная отвертка большая. Открывачка для консервов. И маленькая плоская отвертка. Увеличительное стекло. Большая плоская отвертка и средства и приспособления для зачистки проводов. Ручка. Зубочистка. Зубочистка это, наверное, стандартная, я смотрю, вот на их ноже, да. Булавка. Часовая отвертка, которая вкручивается в штопор. Стамеска. Еще одна плоская отвертка. Так называемый универсальный крючок. А он, собственно, для чего? Об этом никто не знает для чего, но я единственное применение нашел ему. Гаражный замок мы открывали. Отпало кольцо, чтобы вытащить штифт. Прекрасно справился со своей задачей. В общем, отмычка. Ну, на фантазию. И шило. Разверни горизонтально. Да, вот так. Отлично. Ну и для ключей колечко. Хотите ключи вешайте на нож, хотите нож на ключи. Вес ножа 185 граммов. Еще раз. И 185 грамм вес ножа. В руке лежит хорошо, как кастет использовать можно. Нет, мы не пропагандируем насилие, терроризм и все подобное. Только для обороны. Да, только для самообороны. Только для самообороны. И для туризма. И для туризма. Для Длина выживания. ножа 91 миллиметр. Еще раз, как называется? Victorinox Swisscamp. Он идет как бы бюджетная эта версия или это дорогое удовольствие вообще? Ну, в нынешние времена порядка 2000 гривен. Понятно. Свободно продажа, да, есть? Да. Спасибо. Да, не за что.